Я нарисую солнце в облаках, и речку чистую, и небо голубое, и степь бескрайнюю в прекрасных васильках, как в роще соловей поет весною, как из ведра льет дождик проливной, и пузырьки, как прыгают по лужам, как радуга повиснет над землей, и жеребенок ходит неуклюже. Цветет в саду сирень, и льется аромат ее цветов опять на всю округу. Хотела б жизнь я повторить опять и так ходить по замкнутому кругу, чтобы вечно любоваться красотой, травой, березкой, солнышком и небом. Я обожаю край чудесный свой, не расставаться с ним хотелось мне бы.